Поселок городского типа имени Вацлава Вацлавовича Воровского. Воровского там. Ну здесь Как тоже. там, вот, все это. Все еще ПГТ имени Воровского. Ранее название было как деревня Демидово, правильно. Дошли до часовеньки имени Александра Невского. Еще стоит такой мемориал погибшим в Великой Отечественной. Улица Воровского. И дошли. Немного в стороне находится административное здание с памятником Вацлаву Вацлавовичу Воровскому. Вот этому интеллигенту русскому с польскими корнями. Почему этот поселок назван именем Воровского? А сегодня на этот вопрос нам ответит Антон Антоненко. У меня родился экспромт. Да. Слушай, Да. какое счастье, что есть такая девушка Анасташа. Хоть град, хоть дождь, хоть на дороге каша. И жизнь на грани, хоть конец света даже. Я кончил. Ты кончил? Браво. Так почему назван поселок имени Воровского? Вы нам это... Но это же, этом- по-моему, революционный деятель. Так. Соответственно, всех, кто принимал участие непосредственно в движении, так или иначе называли улицы, ПГТ, В честь поселки, них, да. села. Деревни, Улицы. города, да. Да. Да, помогал он, принимал участие, благотворительные, Я субсидировал. предлагаю историческую часть нашего похода. Кстати, крышечку не сняла, будет всё ну ладно, нормально все будет. Нормально. Считать завершенной, а дальше, В лес. наслаждаясь дачными домиками, туалетами, хозблоками, двинуться в сторону леса и там... Устроить кострище. Да нет, мы пока что еще не голодны. Ну, просто для настроения. Так, вот такой вот Вацлав Вацлавович. Ну, тяни резину, блин. Потом будет... Да. Уходим от станции Храпунова в леса. Станция существует с конца 19 века. Историческая справка. Какого века? С конца 19-го. Все верно, молодец. Да. В честь промышленника Храпунова названо. Тоже занимался. Что делал? А что он делал? А он добывал торф и глину Глину. для гжельской фабрики. Правильно, молодец. Какие мы умные. По которой мы, собственно, и идем. Да. Не, ну Не дойдем. направление, да, то немножко не дойдем, но к тому направлению в сторону. На территории СНТ, недалеко от Храпунова. После недолгих споров, криков и оров. Хочешь ли расскажу тебе легенду про этот лес? Да, расскажи. Этот лес называется «Лес тысячи звуков». Да? Один путник как-то шел через лес, Пойдем. его застала мгла, и он решил переночевать под этими деревьями. Как страшно. И когда птицы перестали петь, знаешь, что произошло? Нет! Он обосрался! Как страшно, я сама чуть не обосралась. Я вспотела аж от страха. Ой, жара, правда, идем. Мне жарко. Повсюду Ташкент. Раздеваемся. Так, все еще лазим по дачным участкам. Лазим, не Да, лазим. ходим, мимо проходим. И там белки на одном участке. Вот они Играются скачут. друг Да. другу. Дикие. Да я нифига не видно. Блин. Да ты не увидишь. Ну да, они слились с деревьями. О, Вова скачет. Ладно. Включай, все равно забор один снимаешь. Да? Нет, я стараюсь белок. Там не увидишь. А вон они на снегу побежали. А может и видно. Нет. Не, ну летом-то она тропинка. А сейчас лыжня. Ну, неважно. В общем, мы выходим в лес. Да. Мы прошли сложный путь. Какой сложный, ты чё? Ага, там собаки. Эти СНТ. Собаки.
Все, погнали. Погнали. Поперли. Вышли на дорожку. Как это называется? Снегоход прошел. Да, так мы в лесу. Но благодаря тебе мы намотали лишних. Ладно, не надо меня тут. Снимаем крышку. А, забыла, да. Ну, Анастейша снег утаптывает. Сейчас будем пикничок соображать. да. А я пока пойду дровишки погребаю. Вымоталась с этими. Давай. Розжиг кострищ. Индийский метод. Эпического. Ветер шелестит. Ветер шелестит листом. Не, еле. Я тебя Сосны. не пойму. А пар, наверное, не будет видно. Так, наша бревнышко согревается. Костерочек горит. Пикничок намечается. Ты какие предпочитаешь купаты? С индейкой, со Или- свинякой Все или вместе. же Ассорти. сорти? Ассорти. Просто можешь о сегодняшнем рассказать. Пикнички. Говори. Мы не будем говорить о будущем, да? Говорим Мы о будем сегодняшнем. говорить о сегодняшнем, потому что наша политика такова, что мы живем сегодняшним днем, и нам сегодня хорошо. Хорошо. У нас будет обалденный купат. Ну и думаем о будущем. Веганы, привет. Да. Шикарно. Уже соки льются. Да. Все, движемся дальше. И тушим. Наташка тушит. А? Какая Наташка? Блин, Вот, да. Настя, ё-моё, ну я все Я путаю. тебе сейчас вот этот вот сугроб на голову одену и в костер жопой посажу, ладно. Тушим наш пикник. Нормально. Наташка меня обозвала. Анасташа? Насташ. Время 2:20. Идем на Захарова еще километра 8. Идем через лес. Вот такое вот может быть Подмосковье. Трампованный дорожка. Да, спасибо нашим снегокатчикам. Можно трактор. Не, снегокат. Не надо мне. Идем в сторону Захарова. Вышли из лесу. Покажи, как мы вышли. Мороза нет. Погода спокойная, Ветра нет. теплая. Мы все Охотхозяйство. взмокли. Да. Охота, натаска и выгул собак. Запрещено. Пойдем. Ой, Спасибо снегоходам, которые сделали нам дорогу. да. Туман. Сейчас снег. Расстояние пройдено 19 километров. Выносливая часть пути, как это сказать, выносливость пройдена. Идем, радуемся жизни по асфальту прямой дороги. Погоде, природе. Машин нет, Да, дорога вдаль. причем до горизонта. Там Классно. Идем до Захарова. Все, Захарова, Захарова. Я уже мечтаю увидеть это Захарова, хотя нет. Такой приятный день, такое приятное самочувствие, такое приятное, как это сказать еще, ощущение, сказать, свободы от всего. от города. Не, но он где-то слышится недалеко. Это шоссе где-то шумит. Отголоски города. Да. Цивилизации. Какая-то КППшка в лесу, в Остатки камуфляже. от- Да, остатки. А может здесь какие-нибудь эти пейнтбол, или не как он называется? Нет, скорее всего, было какая-нибудь. Ну, смотреть, это надо обследовать лес. Ну, на карте ничего не написано. Да, естественно, они тебе ничего не напишут. Это же Ну, оно секретное. вроде уже закрыто, поэтому может быть. Конечно. Да, Решили свернуть с дороги, с шоссе. Пойти где-нибудь найти, да, промежуточно, так сказать, сварить кофе. Вот это река Дон. Да, да. Мы практически, да, это речка Довинка. Практически прошли 25. Деревню Захарова оставили. Подожди. Да, может быть, и здесь вот где-нибудь. А вот, давай.
решили мы кофеечка еще перед Дорогой дальней. остаточным, так сказать, броском. Да. Тут осталось километра 4, 3-4, Да да? не, мне, ну, поменьше. Хотя, может, и 3. Наш поход завершен. 28 километров позади. Усталости нет. Идем, ищем с Анастасией, как взять талон или билет станции 49 километр. Ну и что, летала. Ничего тут не работает. Да, блин. Если, вот, если что, покажем контролерам. Нету тут талонов.